Салам алейкум. Добрый вечер. Подписчики YouTube канала Taj Обзор и Instagram Taj Express. Сегодня у нас на обзоре стабилизатор Smooch 4. Вот такой. С этой стороны, оказывается. Ну, я так-то не очень-то понимаю стабилизатор. Ну, что это вообще такое, да? Вот такой. Ну, здесь инструкция. Не будем открывать, ладно. Здесь что входит в комплект? Вот это. Кабель, да? Кабель. Вот это что такое, я тоже, конечно, не понимаю. Не буду говорить то, что не знаю, да? И сам стабилизатор вот такой. Тяжелый. Вот. Ладно, в сторону. Коробка в коробке, ничего больше нету. И 3D увеличитель. Телефон поставил и на большом экране посмотрел. Вот так, да? Так. Вот здесь будет. Ну, здесь вот, да? Поставку вот сюда. Телефон поставил. Как здесь будет, да? Ладно. А этот антихрап. Антихрап. Не будем открывать. Ладно, это можем открывать. Вот. Ну там все.